Вот возьми ты, поднеси нашу мужиков.
всем. Будет вам всем яма.
петухи почти. И я стала мечтать, и вот теперь сердце мое поет. В мечтах у меня живет мужик. Мужик моей мечты. Во! А все говорят, постой, а вдруг живет у тебя мечтой. Мужик вовсе не такой, не тот. Мне дело не до того, что все думают про него. Не светит ты ничего, он мой. Мужики за мной, мечта, все побегут домой. Я не разлучусь с тобой, мой маленький, милый, первый мужик моей мечты.
помогу я твоей козе, так и быть. Ой, спасибо, Соколик. Ай, молодец, неужто достанешь? А много ли возьмешь? О, ну не, Вась, ты совесть имей. О! Во! Велич! Ой, Васенька, горе у меня! Ну, пожалей ты меня, родненький! Козу мою пожалей! А как доставать-то будешь? А чё там? А чё там? А, я умею! Скручу петлю, опущу ее в яму. Нюрка, ты у тебя любопытная? Ой, любопытная холера! Во! Она голову-то в петлю сунет, и тут я ее... Ать! Ой, молодец! Да ты что, удумал-то окаянный? Да чтоб у тебя язык отсох, руки отвалились! Да чтоб ты сам в эту яму свалился! Ну, как хочешь. А то смотри, у меня веревочка всегда с собой. Тут есть... Иди уж. Пять счастливых лет я не знала бед. Жили мы вдвоем с тобой. Я их не ждала, я их не звала. Были мне они даны судьбой. Среди всех козлов и соседских коз ты одна была такой. Может и шальной, может и дурной, но моей козой родной. Тебя соседку западать. Там, где ты, нет меня. Там, где я, там нет тебя со мною рядом, Нюра. Там возле леса сейчас такое, я там была.
была, я там была. Там у реки, где есть такое, все уже там, все уже там. Что вы сидите, когда такое? Надо бежать, ну-ка скорей, ну-ка быстрее, ну-ка за мной. Что же случилось, так как получилось, так ну-ка померли, не тусы рассказывай. Вам очень хочется знать, так вот. Утром сегодня пропало у нас в Рим. Где оно, неизвестно сейчас, где оно, где оно? Там, где лежало бревно, там в земле. Ты? Да. Яма есть, а бревна больше нет, больше нет, больше нет. Нет. Там вся деревня давно собралась, уже там вся деревня давно. Только вы здесь. Что же вы здесь? Как же вы здесь? Что же вы здесь? Как же вы здесь? Как же тут можно спокойно сидеть и есть? Невозможно спокойно поесть, ну никак, ну никак, нет. Что вы стоите, услышав такую? Можно же стоит, подосись, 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 да! Что мы сидим, что мы сидим? И почему не бежим? Хватит сидеть, хватит стоять, надо смотреть и бежать. Хватит стоять, хватит сидеть, надо бежать и смотреть. Мы за воротами, мы дальше по улице, мы по деревне, потом за улицу, чтобы побольше увидеть, надо бежать, чтобы увидеть, надо бежать, чтобы увидеть, надо бежать, чтобы узнать, надо бежать, быстрее бежать. Все, жена, к обеду не жди. Ваня зайдет, я на яре. Феденька. По Ванике течет вода, и дождь накрылся радугой. У всех мужья туда-сюда. А мой как шпы не надобны. У всех мужья туда-сюда. А мой как шпы не надобны. Вот по селу мужик идет, домой несет чего-нибудь. А мой все языком метет. Общественник юродивый, а мой все языком метет. Общественник юродивый, давно по бревнышку избан, лишь ветер ставни хлопает. Ох, что за горькая судьба быть замужем за Федею. Ох, что за горькая судьба быть замужем за Федею. Эх, доля наша бабья, вот они мужики-то. Что здесь, а? А я, сижу, ем. Тю, вы только поглядите. Сидит он тут, ест. Ест и сидит. И как только не лопнет. Когда ж ты лопнешь-то, Боров? Лопнешь, я тебя спрашиваю, когда? Я не знаю. Не, я больше не могу. Он, видите ли, не знает. Это ж наказание Господне, а не мужик. Сидит, ест и никогда ничего не знает. Ах ты, сиденек, а я най. Чай забыл, как ходят ноги. Обсидел везде все лавки.
облежал с собой всю печку. Мужики хоть пошевелятся порою, ты один как пень колода, вот сейчас как там ухватом. Вся деревня собралась уже на яме, ты один застрял с занозой. Ну за что ты такой? А ну давай, вставай, а не то сейчас поленом я тебе добавлю прыти. Поднимайся, одевайся, собирайся, отправляйся, не вздумай по дороге на завалинку присесть. А ну давай, вставай, а не то сейчас чего же мы тебе добавлю прыти. Собирайся, отправляйся, не вздумай по дороге на завалинку присесть. Федь! А, Федь! Как тебе яма-то? Скажи! Ты ведь у нас того? Мужик грамотный! Яма! Яма! Да это не просто яма, Сарай! Это... Вот как мы жили прежде! Туда пойдешь, бревно. Сюда пойдешь, повернешь, опять бревно. Присядешь, и тут бревно. Никто и нигде не мог избавиться от этого гнетущего, усыпляющего, ослепляющего, оглушающего, отупляющего, отрезвляющего. В общем, жили. Как бессловесное стадо какое-то. Ели-то, пили, спали, работали, детей растили, праздники праздновали, свадьбы всякие, веселились. А теперь, каждый мужик, каждая баба, да что там, каждая коза из нашей свободной теперь деревни может подойти к этой яме и туда крикнуть. Вот ты, свободная теперь баба. Я? Да, ты. И ты, свободный теперь мужик. А че я? А где коза? Где свободная теперь коза? Ах, да. Ну, идите сюда, не бойтесь. Нынче ничего не бойтесь. Давайте вместе подойдем к нашей новой яме и крикнем туда. У! Давайте вместе. И... Слышите? И нам оттуда! А теперь давайте все вместе, всей деревни! Ну! Будущее мира в новую жизнь пора.
яму глядел. Не один, Петька. Ну давай уже, говори! Бревно стаирносовое. Бревно? Бревно! Кто же еще-то? Бревно. Бревно. А, это бревно! Ну вот, это я скажу. Значит, мы то это, я тут тоже про бревно. Так вот, бревно, это и есть бревно. Значит, вот идешь, потом посмотришь, где оно. Да. Идешь с утра, в поле бревно лежит. Значит, идешь домой, оно все там же и лежит. Да, на поле стужа, и дождь идет лужи. Наше бревно всегда, наше бревно всегда, наше бревно всегда бревно. Теперь это тут бревна. Нет, я гляжу туда-сюда, и где оно? Ведь было здесь, прямо, а теперь яма. Я вот сразу понял, это не бревно. Да. А ведь я прав, слушай, ведь бревно лучше не уютно, как устало без него. Да, без бревна уже, значит, нам бревно. Яма! Бревно! Яма! Бревно!
Смотри, утки. Утки, посмотрите-ка, утки пролетают над нашей невеселой землей. Над полями, над лесом и над рекой, над тобой. Thank you.
Перед вами выступала опера «Москва». В составе. Анастасия Симашкова. Ильнур Шаихов. Антон Русанов. Катерина Тетерина. Соня Пудова. Федор Гнутов. Марина Белова. Ева Ерш. Дашенька Карелина. Дарья Колосова. Альфред Алягин. Надежда Залпу. Елизавета Пудова. Олег Гущин. Артем Ширяев. Святослав Трешин. Полина Царева. За роялем Андрей Филатов. Егор Максимов. Алена Максимова. За роялем Андрей Филатов. Александр Ходов, Марина Рудина, Александра Овчинникова. Художник по костюмам. Хореографы Татьяна Селявина, Андрей Нестонов, Александра Ковалева, Мария Васильевна Травникова. Костюм-приз Александра Бублик. Педагоги по танцу Алена Максимова. Олег Гущин. Егор Максимов. Педагог по вокалу Святослав Трешин. Художественный руководитель театра Елена Шумара. Директор театра Татьяна Георгиевна Ходов. Спасибо Элле Елькиной за световое оформление спектакля.
Хотим поблагодарить оператора Дмитрия Николаевича Лукаша и светооператора за помощь, оказанную при подготовке и проведении спектакля. За роялем Андрей Филатов. Как сегодня говорили, всех оперных людей подняться на эту сцену и исполнить бенефисную песню с нами. Наверное, поймете, как нам было трудно уходить.
счастье петь с таким составом эту песню. Бенни Андерсон и Бьорн Ульвиус мне позавидуют. Но арфа – это гениальная музыка. Под нее можно сказать все, что угодно. Но роман у рояля Бенни Андерсона.